Степер Торнео. Все жалуются, что скрипит. Скрипит не здесь, не там, не где-то в этих узлах. Скрипит вот именно вот когда касается вот этих вкладышей пластиковых. То есть смазывайте эту часть. Или если изнашивается, просто-напросто надо перевернуть вот этот, так скажем, пластиковый вставыш. И скрипа не будет. Вот так вот.